Что, всем привет! Очередной выезд на водохранилище. Приехали, поставили палатку сразу, так как дождь идет. Вот. Потому что вещи некуда ложить. Сложим вещи туда. Ну и все. Если дождь будет идти, завтра погоду, в принципе, передают хорошую. А на сегодня такой очень печальный вечер будет, тоже дождик. Но я думаю, мы все равно закинем удочки, закинем даже, не фидера, если на фидер не получится плыть, закинем донки. Просто возьмем кормушку, набьем каши и забросим, будем стоять. Ну, в этим временем мясо пожарим там. Ну, будем отдыхать, наслаждаться природой, скажем так. Вот. Такое прекрасное вот место у нас. Тут очень много простора и забрасывать нормально. И вода открыта побольше, тут деревьев так меньше. Ну и больше, так красивее. Обзор такой красивый. Ну что, ребятки, мы разложимся тогда. И что будет дальше, я вам обязательно покажу сейчас. Я думаю, что сейчас раскинем вещи все и закинем, наверное, сразу удочки, чтобы стояли. Мало ли, что-нибудь клюнет такое нормальное. Мы надеемся, что в этот раз подойдет какой-нибудь бронзовый лещик. Были тот раз в надежде, но ничего не подошло. Ну, думаю, что в этот раз удача нас порадует. Ну что, да, все, смотрим. В общем так, прикормка старая, с прошлой рыбалки осталась. Мы хотим как? Я хочу всю эту кашу, которая есть у меня, да, вот килограмма 2,5, может даже и 3 прикормки. Мы хотим ее сразу закормить полностью, 2 точки найти и нормально закормиться. Нормально добавим кукурузы туда, крупной фракции пшена сейчас сварю. Вот, чтобы рыбе было что покушать. И нормально кормушек по 15 мы будем кормить, короче. Сегодня так за корму уделим очень большое внимание. Все, короче, сейчас ставлю пока пшено. Прикормка, в принципе, еще пока подзамороженная. Пшено сварится. Теплого пшена добавим, оно и подстанет немного. Варить много не буду, так. Немного сварим. Добавить, чтобы в виде крупной фракции было у нас. Так, сейчас ставим. Давайте плиточку зажжем. Ну все, ждем сейчас. Пока что кукурузки закину. Так, вот пшено и вот кукуруза сахарная, сладкая. Я сюда жидкость эту и вылью в прикормку, все это разобью и добавлю туда кукурузу, наверное, порежу немного и оставлю чуть-чуть на насадку, пусть будет мало ли. Кукурузы, наверное, подрежу. Сюда добавим. Полбаночки где-то. Время 2 часа. Приехали снова с ночевкой. Попытаюсь половить леща. Статик уже он почти разложился. А я еще прикормку делаю. Получится гремучая смесь. Наживок будет как обычно. Мотыль, опарыш. Взяли кормового опарыша. Подрезаться будем так добавлять прикормку. Ну, все как обычно, в общем, ничего нового нету. О, вот такая тема получается. Ну, сейчас добавим еще, короче, пшена сварим. Все это добавим. Перемешаем и пойдем кормиться. Как раз пока будет вариться пшена, я фидер разложу свой. Какая-то попала. Дергаем. И пока мы с баракушка. Прям попали, но сразу попал. Вот. Ну вот, видите, мы все время. Что-то есть. О, пошел где-то 600.
разницы, может кидать как тебе угодно. Собрали со Стасиком остатки прикормок с прошлых рыбалок, там по полпакета, где меньше оставалось, короче, все в одно ведро, смешали, пшено туда сейчас добавил, короче. Вот, тут больше, чем пол-литра 10-литровой прикормки, сейчас будем кормиться, короче, нормально так. Все, короче, поехали. В общем, все, ребятки, короче, закормился я. Дал кормушек, наверное, 25-20 в точку. Ветер сильный, короче, троху сбивал дистанцию. Ну, кормилась, короче, одна точка так, одна немного метров 2,5 сбоку, когда ветер сильный. Получался, но ее немножко сдувало. Ну, дал нормально кормовую базу такую. Ну все, забросили, короче. Стоим, ждем, в общем. В общем, вот, первый подлещик, короче, только закормился, забросил. Вот такой вот на 2 опарыша и 3 мотыля. Вот так вот, друзья. Только приехали и уже рыбка. Вот, только что записал контентик вам, ребятки. Здесь, смотрите, какой дядя. Вот такой карасевич. Смотрите. Прихожу такой, смотрю, провис лески просто жестокий. Подсекаю, здесь такой вот карасевич, красавчик сидит. Вау. Вот такой вот. Красиво, смотрите, ребяточки. Вообще пушка. Вот, друзья, смотрите. Плотвина какая клюет. Короче, сижу. Просто закинул. Вообще поклевки вообще не ожидаю. Тихонечко дзыбнула, подсек. Вот такая вот красотка, короче. Смотрите. Больше моей ладошки. Вообще, вот с такой плотвой подлещик нам не нужен. Правда? Вот так вот прикормочка работает. Вообще, погода даже не помеха. Ловим, балдеем, короче. Поклевки поднял еще одного карасика ладошечного. Не снимал его. Ну, думаю, небольшой, что там, думаю, снимать. В общем, все, ребятки. Ловим дальше, закидываем рыбочку. Вот, друзья, подлещик Стасяна бомбанул. Вот такой. Ну, стандартик нормально, грамм 150. Вот так вот. Сидим, ловим, витрила такой бомбит вообще нормальный. А мы сидим и кайфуем. Поклевочка. Ага. А нет, короче, мелочь вообще какая-то идет. Кормушка тяжелая, так она кажется, так что. Или окунь какой-нибудь. Сейчас, сука, ко мне подойдет, урод этот ебаный. О! Окунило, короче, пришел, в общем. Вот такой вот. Ладно, короче, достаем крючок. Он жабру пробил уже. Ну, не удастся спасти парня, короче. Да, жабру пробил себе уже, все. Стасянчика поклевочка. Если... Прыгать? Подожди, не спеши. Карась, да? Карасилочек. Лещ? Ай-ка ты лещ-то, подлещик. Давай, ты не спеши, стой, стой. Красава, неплохой. Куда, подойди, стой. О, да, есть. Короче, все, на. Оу, е. Ну, вот это тоже нормальный. Так, вот он, красавый у Стасика поклевочка.
Вот, смотрите, какой дяденька. Красивый. Все, красавчик, Стефан. Пошло, блядь, наконец-то. Вот так вот. Сидим, ловим, балдеем. Даже в плохую погоду, не в солнечную, не в стиль. Ураган, ветер, дождь, а рыбка все равно клюет. Вообще, ребятки, не успел поклевку заснять. И вообще, как тянул. Смотрите, какой дядя клюнул у меня. Опа. О, Стасяна что-то. Нормально? Смотрите, какой подлещик. Вообще такой грамм 500 хороший. Вот так вот. Смотрим, Стасян что-то тянет. Это есть? Да. Подожди, стой, дай свой выход закину. Потом твоего примет. Опа. Все, пошел мой. Есть? Пацак брать? А он небольшой. Не надо, давай лучше пацак. Стой, стой, стой. Отпусти. Опа. Все, все, ушел. Так возьмешь? Стой, стой. Вот так вот. Короче. Стасянова подлещичек тоже небольшой. Стандартик. Ну, у меня такой нормальный сейчас дал, вообще я был в шоке. Думал, карася опять. Ребяточки, у нас опять очередная хорошая поклевка. Надежда на то, что это будет карась. Стас, выводи сюда, к этой стороне, чтобы не завел. А то поведет сейчас к мостику и все будет. Что? Кто там? Есть? Не видно вообще. Значит, карасил. Или лещ. Стой, не спеши, не спеши. Лещ, лещ, подлещик. Хороший. Стой, стой, стой. Давай сюда его. Ух, ничего себе, смотрите, какой взял. Как у меня. Неплохой дяденька такой. Подошел, короче, подлещик к нам на точке, ребятки. Смотрите. Смотрите, какой. Стасика клюнул. Вообще пушечка, короче, нормально. Ловим рыбку дальше. Опа. Да, хороший вообще. Нормалек, вообще класс. Нормально. Садок зацепился. Взял? Да. Нормальняк. В общем, друзья, короче, делаем дело к шашлыкам, короче, там мангальчик начинаем распаливать. Тут такая поклевочка у меня была дикая, оборвала поводок, короче, там загибы были жестокие, подсек. Такие рывки били по фидеру, что я не знаю, короче, оборвало у меня. Ну, на фрикционе все было нормально. И сейчас у Стасика поклевочка такая неплохая, и смотрите, что. И вот такой вот карасела. Жестокенький, вот так вот. Рыба поклевывает, в общем, все перезабрасывать, потому что вообще жестоко, блин, было. Вообще жесть. Там я прихожу, у меня загибы такие, бах, я подсекаю, просто чувствуется, что очень хорошая рыба. И просто пара рывков таких, и фрикцион срабатывает, и все, и просто облегчение. Достаю я там ни крючка, и полповодка оборвано. В общем, пока мангальчик делаю, опять-таки, пока дровишки там подрезаю. Вот такой подлещик проклевывается. Вот такой красавчик. О, в общем, ребятки, бля, была поклевка тогда, карася, что обрыва. Сейчас закинул снова. Смотрите. Короче, клюнул вот такой вот дяденька. Подлещ неплохой такой. Вот так вот, ребяточки. Короче, все, не теряем времени. Рыбка хорошо стоит на точке, надо обратно кидать. Все, поехали. Наконец-таки мы распалили костер. Вот. Ну и пришел, пару забросов сделал. Сижу, короче, балдею. Наблюдаю такую поклевочку, очень мягенькую, такой загибчики легенькие. И, в общем, у нас... В общем, клюнул вот такой вот подлещик. Вот так вот. Такой вот красавчик, короче. Ну, где-то килограмма пол, я думаю, будет. Такой неплохой вот подлещок. Вот так вот, ребятки. Оп, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Вот такая вот рыбка. Ладно, ловим дальше. Если это заводит. Вот, наверное.
Пошла? Ну нет, они здесь это красно на бобе. Но. Не, лещ. Ну. У тебя что, сорвались эти большие парши? Такой подлещичек. В общем, ребятки, вот такая вот рыбка поклевывает сейчас. Вот небольшой подлещичек такой. Вот такую рыбку мы ловим. Короче, ребятки, сделаем мы картошечку с салом, запечем в фольге. Сейчас почистим ее. Дровишки прогорают. Мы запечем с вами. О, друзья, а у меня поклевочка. Просто половиним ее. Сюда ложим кусочек сала. И вот так это все зажимаем фольгой. Опа. Пацанка, подожди. Давай, я рядом. Да? Картошечку делаю. Стасян удлинил поводок с короткого, он где-то на метр. И вот такой вот красавчик у него с первого заброса клюнул. Вот так вот. Такие дела. Ну а мы погнали дальше готовить. Скоро стемнеет, будет неудобно. Хочется все это сделать до темноты. Вот, так у меня поклевочка, смотрите. Загибы. Опа. Мелочь какая-то идет. О, мини-подлещик такой вот, ребят. Бомбит у меня. Там, кстати, клещи. Опа-на. Сюда.
практически ночь, 10 часов. Короче, пожарили Поклевка? Да. Вот Стасик еще что-то поклевывает. Я уже фидер достал, уже не стал кидать ничего, уже темно, не видно ничего. Ну, тем более запрет. Не стал я ничего больше кидать, хватит. Стасик еще забросил последний. Есть? Да. Ну, вот что-то тянет небольшое. В общем, мы сейчас кушаем. Пожарили мяско, картошечку. И, наверное, будем спать ложиться. Подъем в 4 утра. И завтра еще порыбачим. Целый день будем сидеть до вечера. Вечерний клев еще будем ждать. Хочем нормально половить, посидеть. Завтра погоду хорошую передают. В общем, сегодня вообще порадовала. Была погода такая плохая. Надежды на сегодня вообще никакой не было. Ну, честно сказать, нормально? Да, нормально. Да. Ну вот, короче, приехали, вообще дождь идет, морось такая, изморозь, ветер дует. Ну, и, честно, никакого вообще, даже, азарта такого не было крепкого. Но в итоге, честно сказать, я был, честно, удивлен, то, что я забросил кормушек 20, может, даже больше, 25 кормовых, закормил место. И спустя некоторое время сразу поклевочка, и шла большая плотва нормальная, такая попадалась, очень хорошая, больше ладони. Вот, и потом подошел подлещик, вот, поднял на подлещика 4 грамм по 500, одного карася вот такого поднял, и были вот обрывы, пару обрывов, и очень хороший был один сход, прям очень хороший, блин, обидно было, конечно, оборвало, либо обрезала через, обракушку поводочек, короче, такая вот тема. Все, ладно, короче, мы кушаем сейчас. И, наверное, посидим немного и сразу спать пойдем, потому что рано вставать, хочется нормально поспать. И завтра утром надо встать. Короче, ребятки, всем спокойной ночи и до утра. В общем, ребятушки, всем доброе утро. Проспали мы, короче. Мой телефон был в машине, короче, а Стасик лежал возле уха, не знаю, либо будильник не сработал, либо он его не поставил, не знаю. Короче, сейчас включал время, блядь, почти 7 часов. Пришел, короче, и начал кормиться сразу. Сейчас буду чисто не кидать кормушки, а буду перезабрасывать очень часто. Вот, и, короче, будем ловить. Все, ребятки, время терять не буду, потому что и так проспали. Короче, погода просто найс. Все, ловим, короче, я только проснулся. В общем, ребятушки, короче, каши маловато у меня осталось с вчерашнего дня. Замешаюсь и еще одну, короче, лещевой прикормочкой. Еще от Ваги компания. Вот, будет одна бисквитная. Вот, а одна будет просто лещ черная. В общем, ребятулечки, потому что вчера все израсходовали. Но более-менее нормально, даже очень нормально, потому что были поклевки таких рыб. Надо будет замешаться, короче. Сделаю это сразу, добавлю туда перловки, кукурузы. Вот, и, наверное, сварю еще пшена туда добавлю, короче, ладно. Будем ловить, потому что и так опоздали, проспали. Хотел бы в 4 утра проснулся, уже солнце светит вовсю. В общем, трошки прозевали, поднял, но не подлещика такого, чуть меньше ладошечки. Была поклевка. Вот. В общем, вот, ребятки, первый подлещик, короче. Я не кормился, ничего, просто начал кидать. Поклевки начали происходить. Одну не засек, а вот второго, короче, вот такой вот подлещик утренний. Добрым утром, дорогие друзья. В
общем, ребятушки, дождался я лещика своего. Смотрите, какой лапоть. Короче, на отличной поклевочке вообще. Клюнул просто великолепно. Смотрите, какой дядя. Ой, оторвал крючок мне. Я потянул немного, оторвал ему. Сейчас достану крючок и перевяжусь. Вот такая вот дядя. Сейчас, подождите секундочку. Так, крючок достал. Короче, сейчас перевяжу все. В общем, смотрите. Вот такой вот. Дяденька, вот, смотрите. Вот так вот. Ребятушки. В общем, ловим дальше. Вот такой вот дядя лещ. Все, ловим. Вот, ребятушки, очередной, короче, подлещик. Такой неплохой. Смотрите. Поклевочка. Там была еще мелочь. Ну, такой вот хорошенький клюнул еще. Прекрасная поклевка, прекрасное утро и прекрасная рыба, друзья. Ловим дальше. Так, поклевочка. Наконец-то не забыл камеру включить. Обычно забываю, блин. Что-то более-менее. Вчера поставил вместо подного блока фидергам, потому что, ну, с этими обрывами, рывками сильными. Сливал рыбу такую крупную. Ладно, друзья, пойду сейчас. Ну вот, друзья, очередной подлещик. Неплохой, кстати. Смотрите. Хорошая рыбочка. Вообще просто бомба, бля. Ловлю кайф. Просто я балдею от этой погоды. По сравнению с вчерашней, это просто жесть. Только что карася сегодня пока нет. Но я надеюсь, еще будет хороший карась, либо хороший трофейный лещ. Пойдем. Так, короче, ловим, балдеем. Рядом сидят. Машина приехала, как вы видите. Опа, клевка. Опа. Ой, есть. Ребяточки, есть. Хорошенько что-то. Вот так вот. О, нормально что-то. Пойду выводить, ребяточки. Покажу сейчас вам, если выведу. Ну что, ребятки, получилось пришвартовать такого подлещика. Вот так вот клюет братишка наш. Зачем мы сюда приехали? Поводок 0,12, крючок. У меня не овнерский. Что-то мне овнер так после этого крючка попробовал. Он такой загибом неплохим. И мотыля очень так вообще мягенько продевает. И то же самое, что я парыш вообще не чувствуется. Просто насквозь его шьет. Без всякого повреждения, такого не рвет, ничего. А овнер у меня есть 12 крючки. Я вчера ими работал. Ну, как-то мне они не так нравятся. Да, они нормально крепкие, засекают рыбу вроде бы, ну, нормально. Держат все. А вот по поводу, как когда он немного подтупляется, там видно, у меня ракушняк, вот пару забросов таких хороших. Все, и начинает, короче, рвать опарыша, и такой стука продевать, короче. Ну, сейчас покажу, что за крючок у меня. Честно, ну, блин. Братишка мой куда-то экстрактор мой сделал, я не знаю, и вся рыба за голод берет, ребятки. Вот так вот, ребятушки, короче. Ладно, ловим, сейчас покажу, что за крючки. Забыл, хотел вам показать крючки, короче, вот такие вот крючочки. Не фокусирует. Вот маленькие, они такие загнутые. В общем, вот они я ловлю, блин, вообще понравились, вообще бомбезно их продевают опарыш и мотыря, просто кайф. Опа, ребятушки, поклевочка снова. Вот, что-то идет. Пойду доставать.
Ребятушки, смотрите, лодочка зачетненькая такая. Оп, нормалек. Пушечка. Ребятки, сидел и поклевочки не было. И потом вот такой вот рыбец, красавец, смотрите. Просто пушечка, подлещик. Вот такой вот, ребяточки, короче. И сидели, не было ни поклевки, ничего, короче. Вот. И в итоге клюнул все-таки вот этот дяденька. Заглотил, конечно, чуть достал с него крючок. В общем, половил я часов до 9:30. И ничего не клевало больше. Все, клев прекратился. Я пошел, спал еще. Сейчас вот поднялся в час дня. Сейчас 1:30 время. Вот, короче, закормил точку снова. Перед этим покидал просто, с наживкой. Посмотрел, и будут поклевки, не будут, ничего не было. Закормил, короче, точку большой кормушкой, 5 штук дал туда. И сейчас сижу, жду, сейчас, думаю, вечерний клев еще зацепим. И надеемся что-то поймать. Вот так вот. Я думаю, еще будет выход рыбы, она еще будет кормиться сегодня. Так что, ребятки, ловим. Что-то поймаем, будет интересно. Пока я спал, Стасик 2-3 подъездчиков поймал за этот период. И все, больше ничего не было серьезного. А перед этим, когда спать ложился, у Стасика фидер, короче, в воду скинул. Поклевка была вообще там очень сильная. И, скорее всего, может, карасевый, либо у хороший очень большой лещ был. Вот, потянул. И в итоге оборвало воду у него тоже. Вот такие дела, короче, ладно. Ловим дальше. Сейчас в репшуно добавлю. Буду тоже кидать все. Корби с места. Все тогда. Рыболов! Рыба не клюет. От слова вообще. Мы сидим уже день. Одиночные поклевки. Сасик там достал еще одного подлещика небольшого, ладошечного. Вот, у меня вообще глухо. Думаю, вечером будет еще что-нибудь. Все мы кушаем. И дальше будем сидеть. Пробовать ловить еще. Короче, всем приятного аппетита. О, ребятушки, только что вот наконец-то была поклевка за весь день. Так что, ребятки, вообще тишина целый день. Вот, сейчас только что вот клюнуло. Может, сейчас что-то расклюется. Ладно, еще попробуем, посидим, половим. В общем, ребятки, сидим мы. Совсем все глухо. Одна вот поклевка была, подлещика, короче. И все. В общем, сижу сейчас, кофе пью и потиху собираю вещи. Еще где-то часик половим, 1,5 максимум. И надо выдвигаться домой. Вот так вот. Вчера вот поклевало отлично. Были хорошие экземпляры. Очень понравилось. Но сегодня как-то не так. Мужики говорили, что клев основной был утром. Один там поймал на 1,5 килограмма карася. И лещи там такие, пару штук у них отличные, такие бронзовые. Вот, а мы проспали, не слышали будильника. Поздно легли, кстати, сидели, разговаривали, костер полили. И, может, возможно, не услышали будильник. Вот, я проснулся, вот что утром еще клевало. Часов, наверное, до 9. Все, и все, что удалось туда поймать. А остальное, в основном улов весь и с вечера. Как приехали, вот тогда поймали и все. Такие дела, короче, ребятки. Сидим, пробуем на червя, на все пробовали. Ничего. Так что потиху вещи пакуем. И, наверное, домой поедем. Ну, если что-то еще будет, я тогда включусь.
В общем, ребятки, все, мы собираемся домой. Я уже вещи в ведро сложил свои. Короче, Стасик еще он ловит. Сейчас палатку сложим. В общем, рыбка не отзывается, не проклевывается. Короче, мы решили ехать домой. Все. Такие дела. Короче, давайте посмотрим, что мы поймали за сутки. Еще достанем соточек, посмотрим. Короче, ребятки, давайте смотреть, что поймали. Улов Стасяна. Стасик, давай. Подними. О, да. Что-то вообще не видно. Что здесь есть? Рыба есть. Карась. Покажи карася, Стасян. Где он? Вот он. Ну вот уже один красик, товарищи. Длинный? Длинный такой, да. Ну и подлечки все как обычно, стандарт. Вот. А сейчас посмотрим. В общем, такой вот улов, ребятки. Вот один нормальный. Так, улов за сутки. Так что, такая рыбалка у нас получилась, ребятки. Всем, кто понравился, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии. Всем пока.